Сегодня, скажем так, знаковый день для нас и для всего города, поскольку мы сегодня подводим определенный итог большой работы, которая была проведена накануне. Это работа по подготовке и строительству дома по объекту доступного жилья. Сегодняшний день мы констатируем такой отрадный факт, что действительно работы идут согласно графику, договоренных с подрядчиком. Заканчивается монтаж первого этажа. Уже, вы видите, смонтирован башенный кран на площадке. Есть компания переходит уже к перекрытию первого и строительству второго этажа. То есть, на все сегодня, я могу подчеркнуть договоренности, они выполнены обоюдно и городским советом, и с полкомом, и фирмой застройщик. То есть, та программа, которая городская у нас была запущена, она сегодня, вот мы видим ее реальное подтверждение. Мы так и планировали конец апреля месяца действительно выйти на площадку, убедиться, что у нас выстроен фактически первый этаж, и, соответственно, закончить к тому времени нашу работу. Она была как раз тоже длительная по подготовке участников этой программы. То есть ведь накануне мы действительно встречались регулярно, по средам, с теми людьми, которые находятся в очереди на улучшение жилищных условий. Это более 500 человек, которые из города Южном на сегодня. Из них как бы, мы отбирали первых участников программы. У нас программа Доступное жилье заявила участие, участвовать более 300 человек из этой очереди. Учитывая то обстоятельство, что мы строим дом, грубо говоря, вот так с нуля, действительно, есть некоторые нюансы связанные с ипотечным кредитованием. Они связаны с тем, что у дома должна быть определенная готовность. Поэтому, учитывая то, что мы хотим действительно в короткий срок, а предварительно у нас, согласно всем графикам утвержденным, срок сдачи этого дома это конец этого года уже, четвертый квартал. И мы видим объективно, что это совершенно реально, поэтому в первую очередь, конечно, предложили участвовать в программе тем, кто в состоянии будет сегодня производить финансирование приобретения по льготной цене этого жилья, ну, так скажем, без пока поддержки ипотеки, потому что согласно сегодняшней программе банков, они готовы подключаться к ипотечному кредитованию при готовности объекта порядка 60%. Учитывая, что у нас уже много людей в очереди выявило желание именно сегодня уже финансировать и участвовать в этой программе, и они хотят уже стать счастливыми обладателями своих квартир в этом году, то мы, конечно, предложили, предоставили такое первоочередное право тем людям, которые могут пока без банковской ипотеки справиться с этой задачей отобраны участники, это более 70 человек уже есть. Дом 90-квартирный, поэтому фактически можно сказать, что это две трети дома на сегодняшний день, которые написали, забронировали конкретные квартиры за собой, с номерами, на конкретных этажах, то есть мы уже очень работаем адресно. К этому времени по договоренности с заказчиком был создан договорной отдел в городе Южном. Как только мы окончательно утвердили для себя всех участников программы, те участники, которые готовы участвовать в строительстве первого дома, написали соответствующие заявления, выбрали себе квартиры в этом доме. Сегодня мы оформили им специальные образца, э, справки, подтверждающие, что они участники этой программы, какое жилье конкретно за ними забронировано. Теперь они могут обратиться в договорной отдел. Он у нас работает уже в городе Южном, на Ленина 23. Это агентство недвижимости «Центр» на базе его, в котором с ними могут здесь в Южном, чтобы им было удобно. Заключаются все необходимые договора. Они могут для себя выяснить все нюансы, которые их могут интересовать в связи со строительством. Здесь же находится отделение банка. У нас тоже в центре это отделение банка «Пивденный», который в торговом центре находится, в котором они могут, соответственно, вести свои расчеты с организацией застройщиков. С нашей стороны городской власти выделено уже 250 тысяч гривен управлению капитального строительства на то, чтобы выполняли все проектные работы по подводу сюда к этим домам коммуникации. Потому что мы знаем, что если мы хотим сдавать дом в этом году, а мы его сдадим в этом году, то, безусловно, конечно, мы коммуникации должны быть готовы у нас тоже к этому времени. Поэтому сейчас будут изготовлены проекты на подвод коммуникации, и летом мы уже профинансируем непосредственно выполнение этих работ УКСОМ. Этот объект на контроле находится и в областной администрации. Безусловно, этим объектом, скажем так, впрямую обеспокоен городской голова. Я, как секретарь совета, курирую эту программу. И я хочу, чтобы мы действительно все могли порадоваться гню города по нашим предварительным как бы, вот, видениям ситуации и графику, утвержденному работ. Мы уже должны здесь видеть полностью уже выполненную каркас уже и коробку всего здания. Поэтому срок сжатый достаточно. Строители работают согласно утвержденным графикам, пока мы сбоев не видим. Я надеюсь, все будет у нас в этом плане хорошо. Хочу подчеркнуть, что мы в этом году в планах у нас и в договоренностях с подрядчиком закладка и начало строительства еще второго дома по этой же программе. Мы надеемся, что к этому времени более мягкими станут условия по вопросом получения ипотеки. Особенно, когда мы будем видеть, и действительно, и любое банковское учреждение может убедиться, что мы по этой программе вполне самостоятельно действительно выстраиваем дом, то при работе со вторым объектом, я думаю, мы сможем получить для себя несколько более льготные условия. Ну, это даже не для себя, это для тех людей, которые хотят это жилье приобрести. Потому что, в первую очередь, эта программа, она сделана для тех южницев, кто не имеет сегодня возможности самостоятельно по коммерческим ценам улучшить свои жилищные условия. Мы сюда привлекли тех людей, которые у нас стоят в очереди, привлекли сюда тех людей, которые стоят в своих очередях на государственных предприятиях. Это и порт Южный, это и Одесский припортовый завод. Поэтому эти люди, они смогли остаться, продублироваться, мы им предложили и очередь, которая у них на ведомственном предприятии, и, соответственно, наша городская очередь. И мы надеемся, что, во-первых, мы все осенью к Дню города порадуемся, потому что мы хотим где-то вот в эти сроки видеть закладку уже второго дома. Это тоже будет большая городская программа, в которой мы надеемся в рамках этого праздника уже увидеть дальше продолжение, потому что здесь уже будут, я думаю, к тому времени уже просто начнутся отделочные работы на этом объекте, на первом. И, кроме того, есть планы о том, что здесь будет не только два дома в нашем городе по этой программе. Если мы действительно будем видеть, что люди, она востребована людьми, что люди с удовольствием приобретают здесь квартиры. А цена достаточно льготная, еще раз подчеркну, это 3870 гривен. То есть, эта цена, она сейчас сегодня самая низкая в регионе, я думаю, когда мы были на совещании в Минрегион Буды в Киеве, она была, по-моему, даже самая низкая в Украине. Была немножко где-то в каком-то там небольшом очень городе, скажем так, провинциальном, она была немножко больше, чем у нас. Потому что все остальные объекты они значительно дороже. Это как раз вот была задача городской власти найти этот симбиоз возможностей городского бюджета, возможностей застройщика для того, чтобы исполнить такой проект и такой метод его реализации, который позволит получить эту достаточно низкую социальную цену. Поэтому сегодня нет повода не порадоваться, потому что мы действительно видим, как это воплощается, как идут эти работы, постоянно бываем на этом объекте. И главное, что сегодня уже люди практически могут обращаться в этот отдел, прод... отдел заключения договоров, отдел продаж этой организации, в котором они могут уже заключать эти договора с фиксированной ценой, она зафиксирована в гривнах, потому что нас спрашивают, а вот не будет ли потом она изменяться по ходу строительства. Нет, цена говорена, зафиксирована эта цена в договоре, поэтому тот, кто сегодня приходит заключать договор, он получает для себя понятные условия, понятные сроки, а мы, как городская власть, безусловно, держим этот объект на контроле, не снимаем ни в коем образом себя ни на какой, ни на какой даже стадии ответственности, пока не будет полностью до, от начала до конца он не будет реализован. Потому что... Здесь есть определенные гарантии городской власти и участие городской власти и городского бюджета. Поэтому в этот объект он у нас красной строкой сегодня фигурирует везде. И мы, безусловно, его доведем до конца и будем радоваться со всеми нашими южницами, которые здесь начнут в этом году, возможно, уже делать ремонт в своих квартирах. На сегодняшний день на площадку, на строящийся наш дом получены все правоустанавливающие документы и разрешительные то есть разрешение на строительство, была пройдена экспертиза проекта. И на сегодняшний день вы видите уже построенный первый этаж. То есть на площадке мы имеем построенный первый этаж, цоколь, вот, и уже поставлен кран. Дальнейшее строительство планируется порядка двух этажей в месяц вот. то есть в этом году в 2013 мы сдаем дом 1а это первый дом по нашей программе и в 2014 до конца года мы сдаем дом 1б видим котлован его вот он будет начинаться строительство будет начинаться летом этого года. Наша компания Прогресса 2 создана, открыта в 2007 году. Построила уже не один объект, в том числе это жилые дома. Из последних объектов, которые уже частично сданы, в эксплуатацию в которой заселились, заселились люди это объект на улице грушевского жилой комплекс в городе одесса на улицы Плиева, ну и еще ряд объектов, в принципе, по Одессе, которые уже сданы нашей компанией. Мы в городе Южном выиграли конкурс на застройку двух жилых зданий по программе «Доступное житло в городе Южном». Выполнили все условия конкурса. Это цена, это технические характеристики зданий, которые городская власть выставляла как условия конкурса. Вот. И в принципе я не вижу проблемы, сложностей для того, чтобы осуществить. То есть время достаточно свой собственный ресурс есть. То есть. Одним из условий было это заложить фундамент выйти из земли и построить первый этаж. Вот. Эти условия выполнены. И ну, на сегодняшний день мы выходим общаться уже с очередниками в соответствии со списком, который утвержден южинским горосполковым, на уже приобретение квартир. Процесс идет. На момент сдачи квартир будет черновая штукатурка, стяжка, будут пластиковые окна, будут входные двери, перегородки будут из газобетона. Все есть, чертежи есть, плиты подвозят завтра на перекрытие первое. Планируем строить два этажа в месяц. Работает башенный кран, как вы видите у нас. То есть все хорошо, для работы у нас все есть. На данный момент работает 15 камечков и 10 бетончиков. Все выполняется у нас. Согласно технике безопасности и нормам ПБ, согласно чертежам и документации проекта.